От сибирских степей до африканских прерий и римских арен. На протяжении истории женщины сражались и умирали так же отважно, как и мужчины. Всегда были женщины, которые сражались и погибали на поле боя. Феномен женщин-амазонок – одна из самых интригующих загадок древнего мира. Эти женщины во всем превосходили мужчин. Воительницы. По вторникам в 23:50 на Viasat Nature History HD.